Не, разговору нет, красиво. Тоже не хочется, конечно, заглушать своим воздухом. Вот этот звук ветерка, даже не звук ветерка, вот это самого ветерка, которого вы не можете ощутить, к сожалению, да. Хотя можно его услышать, как он сквозь листву проскальзывает. Сейчас тоже получается 2:30 дня. Видимо, тоже такой период у птичек, который типа обеденного перерыва у них. С утра они здесь трескучут, я вам скажу. Вообще, короче, без умолку. Вот, сейчас я слышу, кто-то типа из главных, что ли, там запел.